Здравия, честной народ! Как, живы вы, здоровы? Меня зовут Рамира. Сегодня сказ пришел. Как, закругляя веси, значит, пространство, вам делают дела на тонком плане. Как это закруглять? Вы дышите? Увы, не все вольны дышать. Как это видно в вас? Пространство, значит, весь, других решает все. Дает поблажку тем, кто не поймет ничего, а это малый человек. То есть мир других решает, дышать вам или нет. А только маленькие люди, маленькие дети еще могут вольно дышать. А остальным как повезет. Вы убиваете себя, так скажут вам. Однако подышать, возможно, станет легче вам. Сегодня расскажу вам, говорит первород, наш Бог Вселенной, как надо лечить себя от перегрева, страха, бурь, страданий. Кашель давит вас. Если закрыть проход, где должен человек дышать, то мало дышит он, болеет он. Считает матрица твоя, а люди неспроста болеют. Говорит судьба, понять должен урок. То есть судьба считает, что если человек болеет, он должен понять какой-то урок. Не понимает что-то он. Возможно, было так. Сейчас пришел уют у вас, у тех, кто любит жизнь свою. У Бога как за пазухой, так говорит судьба. Ну а у нас мы говорим, пойми себя в любви. Итак, начну. Есть срок у вас? У нас. Есть срок у нас, смеется перворог. Пойми нас. А у вас есть зверь, который всех зовет у вас. Зверь – это программы зверя, в которых ходят, в основном ходят люди в программах, который всех зовет у вас. В нас лучше, говорят. Мы не мешаем никому, говорят также. И человек как жил, так и несет свой груз. Ему, зверю, груз везет, несет. Фантастика, так станут говорить. Как может зверь решать, что делать? Говорит, послушай нас. Мы, Ар, в том году вещали вас. Мы говорили вам в любви. Где говорили? Не спеши, сегодня будет класс. В груди что это у тебя? А я приболела, спрашивает, в груди что у тебя? В груди хрипит мотив других. Кашель. Смог или не смог? Внутри стоит он или где, спрашивают. Внутри, говорю. Скажи, что делает он тут? Я говорю, я простудилась, переохладилась. В раз. Смешно. Как это в раз? Когда пришел он весь твою в пространство. Когда пришел? Кашель. А я говорю, надо бы насчитать, когда пришел. Смотри, сей стимул, кашель, был забит в тебя, когда ты шла туда, а это, грусть, мешала все тебе. Ты не желала приходить туда. То есть мне нужно было кое-что делать, но я не желала это делать. Мне было неинтересно, говорят. Бог говорит, где свет? Там не ходил. Куда ты ходила и не желала это делать. Там света не было. А свыше было все. То есть свет был свыше. У нас. Теперь пойми, где кашель тот сидит? Весь бронхи. Аж скрипит, хрипит. Тут все, пойми, все есть в тебе. Желание твое любить себя дает тебе респект. Есть бронхи у тебя. Расположи их так, чтобы они, подумав, стали резче здесь. А это есть вода у них. Внутри вода идет туда, где должен дух ходить. Поэтому смотри, той дух, то я. То есть в человеке человек дышит. Дышит. И в этих местах, где он дышит, должен ходить дух. У меня это батюшка первород, наш Бог Вселенной, дух у меня. У кого-то, возможно, другой. А у тебя в словах любовь. Скажи «люблю» то действие в себе, в котором ходит дух любви.
вода, скукожившись, уйдет туда, где ходит ее весь, а это мир других, который подает задание тебе. То есть, если я скажу, люблю то действие в себе, где ходит дух любви, то есть люблю это действие, где, когда я дышу, ходит у меня дух любви. И сразу вода, скукожившись, уходит в мир других, который подает задание тебе. И скоро эта вода зальет тот мир, пускай идет туда, где не было меня и нет. То есть вода, пускай идет туда, та вода, которая там ходит в бронхах. Пускай идет туда, в тот мир других, где не было меня и нет. В бокале это все у нас. Мы чудим летом в вас. Сейчас контроля нету у тебя, поэтому чуди сама. Есть ар внутри себя. Следи, чтобы слова твои не спали у тебя. То есть, когда есть ар внутри, то нужно смотреть, чтобы человек не засыпал, чтобы его быт не затягивал. Вот. Желай любви в себе, а я, любя тебя, так Бог говорит, достану ар себя, то есть Бог достает ар, свет и дает человеку. И буду говорить тебе все то, что надо понять, а это свет в любви. Пусть ар сегодня расцветет, пусть будет речь моя для них, пусть ар внутри у человека расцветает, пусть будет речь моя для них. Я есть любовь. Смелее будь. Я пробуждаюсь тут, смеется первород. Увы, не есть вода тут идеальное начало у вас. То есть у нас вода внутри, снаружи. У нас это не идеальное начало. Вода дает тот Колизей, в ней может быть весь мир. То есть вода все в себя втягивает, все и негативное, и хорошее. Вода дает тот Колизей, в ней может быть весь мир, а главное все то, что тут запишет человек через кровь свою. То есть человек записывает. И вода в человеке, а это кровь, вода, которая пребывает, да, записывает человек все то, что происходит вокруг в мире, записывает. Поэтому вода не идеальное начало у нас. Поэтому даем мы срок тебе, скажи ей, уходи. Уходи, вода, да, значит, уходи, вода, которая осталась без любви. Это может застои быть, в бронхах тоже, да, могут застои быть, в легких могут или еще где-то. Уйди, вода, с меня, где ходит мир других. Вода записывает тут все, поэтому глаза твои, стыкаясь с весями других, долают то. То есть глаза у человека тоже смотрят. В глазах у нас вода, тоже записывает все. Человек, если смотрит неприятности какие-то, информацию неприятную, то опять же вода записывает, через глаза записывает весь негатив записывает. И человек преодолевает все это, ему тяжело смотреть на это. Поэтому люблю глаза, в которых есть народ, в которых мир любви устроил свет, а это ар, сознание его. Люблю себя, так нужно говорить. Люблю себя, где ар в возможностях живет, он может все. Скажи, вот теперь основа рассказывается про дыхание и про дух. Скажи, где дух любви живет? Во мне, говорю. Где ходит он? В местах, в которых дышишь ты. Где место им? Есть бронхи у тебя. Внутри есть дых. Скажи, зачем вы дышите? Чтоб жить. Зачем дышать, хрипеть? То есть, когда человек заболевает, он так дышит, что аж хрипы идут. Что было больно вам. Скажи, сей хрип зачем сопровождает дых? Чтобы задохнулись вы, чтобы мало было в вас любви, поскольку дух любви несет острастку тем, кто не поймет меня. То есть дух любви
несет, если человек грязен, а страстку несет. Пойми, сей хрип не должен выходить с тебя, и человек заболевает, поэтому у него уменьшается он прекращает хорошо дышать, у него идут хрипы, идет кашель, мокрота и все остальное. Вот. Покуда дух с тобой, мы будем говорить тебе, что делать вам. Внутри есть трубка, в бронхах трубка есть, ваш урок. А это бронхи те, внутри скопилась мерзота, то есть слизь, у кого кто болеет. Мерзота скопилась. Где деться ей? Открой тот клапан, что закрыл ее, нужно сказать. Сейчас. С чего ей выходить? Куда? Есть весь других, пространство других. В них уроки для тебя, а это слизь. Зачем идут они? Познай себя в любви. А клапан не дает идти любви. То есть слизь, как клапан, закрывают, трубочка идет, и слизь, как клапан, раз и закрыл. Дыхание. Дух любви не может пройти туда. Дух человеку обрезают дух. А клапан не дает идти любви, поэтому открой его. Есть ар в тебе, у нас есть все. Напрасно будет все, если уйдет любовь, поэтому без шуток здесь. Любви должно быть много здесь. Открой ее везде. То есть нужно сначала сказать «я люблю себя», потом сказать, что трубочки все в бронхах, в легких, везде, где есть трубочки, где есть закупорки, клапаны, где есть. Открываете эти клапаны, выпускаете всю мерзость, всю слизь, все, что там за пробки, все открываете и говорите: выпускаю воду, застой воды, слизь, все выпускаю, пусть она идет в мир других, где не было меня и нет. Вот так прямо скажите, где не было меня и нет, туда идет застойная вода, в мир других. Теперь воздай себе, а после этого скажите: я люблю себя. Смеется первород. Открыл я весь свое пространство, где ходит ар в любви. Теперь смотри. Я есть любовь. В любви есть все. Есть ар в тебе. Он тоже любит все. Покуда весь пространство в тебе внутри, покуда пространство внутри, а это трубы те, человека наделили для дыхания трубками, то есть обрезали дух, трубки провели в человека. Вот. Покуда весь в тебе внутри, это трубки те, что тяготят тебя, должен понять не только я, что надобно любить себя. Ты тоже раскрывай в себе все то. А это ар. Способен он чудить. Открой в себе врата. Они способны доносить лета. Поэтому смотри, скажи себе: люблю, воздай себе. Как скоро то пройдет, так вылечишься ты. Чем чаще я буду это говорить, тем быстрее вылечусь. И кашель твой уйдет. Я, еще нужно говорить, разжижаю кровь, чтобы свободно заходил тот дух любви. А я спрошу, чтобы давление ушло. Почему нужно разжижать кровь? Я, говорит Бог, не давление твое, мешает духу мокрота. Внутри есть трубы у тебя, забитые они, когда нет Бога у тебя. То есть забивается, да? Бывает. Смотри, есть стимул у тебя, я ар внутри тебя. А это есть респект тебе, поскольку ар идет в свету. А это Дух Святой, так говорят у вас. Поскольку трубочки забиты в вас, не только у меня, вот у людей забиты трубочки, могут забитые быть не только при кашле, да, они могут забитые быть просто, вот у людей давление высокое, да, холестерин и все остальное. Трубочки забиваются, пробки делаются, да. Вот. Поскольку трубочки забиты в вас,
той ерундой, которую едите вы. Запомни, дух не будет заходить в тебя, чтобы прошить тебя. Заходит дух, чтобы прошить. Вот вчера ко мне зашел дух, вот Бог, наш Бог Вселенной, чтобы прошить меня. То есть он мне рассказывает, почему это случается, да? Вот, и рассказывает, как это убрать. Поскольку тесно стало у тебя, смеется первый род. То есть тесно, почему тесно? Потому что кашель дает, все то, что отлаживается, оно закрывает место для дыхания, духа. Лечись. Вот тебе, и говорит, лечение от дыши. Все пробки убери с себя, чтобы от кашля не было беды. Люби себя, чтобы застоя не было в тебе. Разнообразь желания свои, то есть нужно разнообразить желания свои для того, чтобы кашель, болезнь не приходила. Потому что уроки тоже возникают, скажем так, ниоткуда, да. Вот. Человек должен разнообразен быть. Он должен жить живой жизнью. Вот у меня, например, я люблю сильно сидеть и писать стихи, спрашивать все Бога. Но нужно же еще жить, делать что-то другое. Разнообразие должно быть. Разнообразь желания свои. Люби себя, люби меня, как Бог говорит. Поскольку сидит внутри, а это свет внутри. Когда идет застой, дыши в любви. Ты говори, люблю дышать в любви. Люблю дышать в любви. Застой уйдет, когда уйдет застой, скажи, как хорошо здоровой быть в любви. И напоследок, я люблю тебя. Ты смело ждешь меня, смеется первород. Есть в тебе, а это свет. Подумай ты про то. Дыхание. Мы будем говорить залог любви. Вам создали. Поди не знала ты, что люди те, которые живут в любви, все дышат ровно столько, сколько мы. То есть те люди, которые живут в любви, они живут столько, сколько и живет. А это свет в тебе, где ходит Запомни, дых один дых, приравнивается к свету. Один дых, приравнивая к свету, плюс один рывок в любви. Поскольку жить в любви, дышать, да так, чтобы ветер заходил в тебя. А это мы, твой Пристрастие в любви приходит в сон, так было здесь давно. Когда вода не любит никого, то есть вода разная, что заложено, да, в нее, тогда и вас сей нет в любви. Если вода не в любви, то и люди не в любви. Сейчас заходит свет, он будет тормозить все то, что набувалы вы приобрели. Пойми, есть праздник у вас, когда приходим мы. Мы сознание в свету. Возможность стройно жить, мечтать, любить. Тогда идет. Когда вода, дала я все, дает респект в любви. Ты наполняй ее, ты говори себе «люблю». Вода в кристалле не поймет тебя. Однако в жидком мире все запишет. Вот. Подписывайтесь на канал Сказания Бога Первого рода. Ссылочка на телеграм-канале будет в описании. Вот. Все, что хотела вам сказать про дух, про дух, как человек дышит, почему, как обрезает его весь и пространство для того, чтобы человеку обрезать жизнь. Вот. Приходит наш Бог, Он все рассказывает, вот, чтобы мы не делали больше ошибок. До встречи.